Всем привет! Сегодня на канале обзор автомобильной сигнализации. Фирма Centurion, модель S9. В общем, это сигналка с автозапуском. Сзади вот описан функционал и максимальная дальность действия в городских условиях. Судя по информации, по технической, там 2 километра дальность действия ее. Уникальный диалоговый код, автоматическое запирание замков дверей во время движения. Ну, это у кого-то уже идет с завода, в принципе, в стандартной автомобильной системе безопасности. Дистанционный запуск двигателя в зоне действия брелка, из-за чего и покупалась эта сигналка. Автоматический запуск двигателя по температуре и по времени. Это те, кто хочет, чтобы машина запускалась у него, там, если температура превышает минус там, 15 или каждые 2 часа, в общем-то, настраивается эта хрень. Запуск на автомобилях с кнопкой Start, Smart Key, но у нас ее нет, кнопки этой. Режим турботаймера, если кратко объяснять, то на тачках, у которых турбины есть, они требуют, так скажем, остывания по приезду. Хотя пару минут нужно, чтобы машина стояла, заведенная с турбиной. Турбина охлаждалась. А то она выйдет из строя. Так, стандартный тихий режим охраны, автоматический возврат режим охраны. Но это тоже на нормальных машинах есть с завода уже. Антикарджекинг. Это противоразбойная функция. В общем, я не поленился, погуглил. Это, знаете что? Это когда машина на охране заведенная стоит, кто-то в нее садится там или открывается дверь, через 30 секунд она срабатывает, начинает там сначала мигать, потом пищать, потом мигать, пищать, глушит двигатель и, в общем, короче, останавливает тачку и повторяет цикл потом в дальнейшем опять. Сейчас мы ее распакуем, посмотрим, что там внутри у нее лежит. Так. И как же... тут так туго поднимается. О, как. Так. Что у нас тут? Книжечка. Инструкция по эксплуатации сигнализации. Так. Гарантийный талончик. Они, кстати, эти сигнализации со Starline, как два брата. У них общая схема, там микросхема внутри блока основного. Очень похожие, по-моему, с серии А61 или А91. Врать не буду. Только, получается, фирмы разные, а сигнализации по факту одни и те же. Это, значит, дублирующий брелок запасной. И основной брелок. Сейчас мы его как-нибудь перевернем, вытряхнем. Вот так. Вот основной. Такой вот. Относительно выглядит он дорого, красиво. Вот. Тут, значит, в пакете идет шлейф. Просто шлейф. Идет масса. Идет лампочка, индикатор сигнализации. Так, сейчас. Это у нас кнопка, по-моему, для кодировки без брелка. Что-то типа аварийной кнопки сигналки. Так. Больше там ничего нет. Да, провода. Так, идем дальше. Тут силовые сразу видно, толстые. На замок зажигания наверняка. На саму сигналку с предохранителями. Вот. Тут вот со шлейфом с основным тоже. В общем, одни провода. Релюшка здесь. Нет, вру, это тоже предохранитель. Предохранитель с фишкой.
Релюшки здесь нет почему-то. На обычных сигналках есть реле блокировки бензонасоса. Это как же ее назвать-то? В общем, кнопка открытия, которая фиксирует капот, и на открытии срабатывает, когда его открывают. Забыл точное название. В общем, эта штука для этого сделана. Это сопротивление вроде как для автозапуска как раз сделано. Надо будет в инструкции посмотреть поточнее. Ни разу не устанавливал, не могу сказать честно, для чего они нужны. Это основной блок, пожалуйста. Основной блок. Вот фишки для подключения. И тут еще, даже батарейку не поленились положить. Прекрасно. Toshiba. Это у нас антенна сигнализации основная. Тут двухсторонний скотч 3М-овский. Это датчик вибрации и объема. На удары, на всю эту хрень срабатывает. И еще вот такая для брелка петелька коротенькая. В общем, все, коробка пуста. Буду в дальнейшем снимать установку. Кому интересно, ставьте лайк, подписывайтесь. Всем пока.